Сегодня у нас цикл упражнений, силовых упражнений для развития мышечного скелета удара. Ну, в любом случае упражнения более чем полезные, они обязательны для боксера. Мы покажем упражнения с боксерским грифом. Кстати, вот про боксерский гриф. Это боксерский гриф, это не качковский гриф. Почему-то думают, что это изобретение качков, но на самом деле вот уже в 50-х годах боксеры гнули под правильным углом. Вот если вы обратите внимание, здесь анатомические все углы как раз под заточку удара. Еще раз говорю, мы прокачиваем мышечный скелет удара. Готовимся через вот это вот упражнение для работы с мешком, с боксерским. И для начала я покажу парочку разминочных упражнений, которые приготовят вас уже к работе с этим снарядом. Первое, мы переворачиваем гриф. Вот смотри, Димка. Вот естественное положение. Твое можно выше. Локти можно прижимать, можно в разминочном варианте не прижимать руки, чтобы понять, как будет у тебя идти движение. Движение перехвата. Как раз под ту часть, которая более-менее отвечает линии удара, направлению удара. Перехваты простые. Можно от простых к сложному. Гриф играет в одну сторону и в другую. Перехватывать можно как по кругу, так и в полумесяце. Любой поворот с отягощением напрягает ваши мышцы. Вот теперь смотри, встань уже как боксерчик. Ручки перед собой вот так. Здесь лучше сжать. Сжать гриф. Вот у тебя как тело ерзает под уклон. И поехали. Сгибание корпуса вместе с руками, чтобы во время движения в боксе, чтобы у тебя руки не отходили. Вот, следующий хват я тебе сразу покажу. То есть, если ты держал вот так, сейчас просто гриф переворачиваешь, держишь вот так. И то же самое. То есть, гриф, он поможет тебе согнуться правильно, чтобы включить только те мышцы, которые у тебя должны быть. Следующий хват вот такой. Здесь теперь вот чуть-чуть на полусогнутую выводишь руки и заворачиваешь сами руки. Видишь, летать должен как ураган. Первая часть. Вторая часть, которую ты будешь делать, уже вместе с корпусом. И начинаешь и руками, и корпусом. Рука вот здесь вот уходит, чтобы снаряд вот у тебя правильное положение кулака. Следующее упражнение опять. Вот таким же хватом ты опускаешь, руки обязательно прижаты. Ты опускаешь ее вниз и тянешь телом, вместе с телом. Вот у тебя движение. Можно и так делать. Можно и так делать. Чтобы минимум вот здесь был. Чтобы вот движение уже как тело было. Руки отсюда не отрывай. То есть прижаты. Еще раз говорю, можно и так делать. Видишь, одними руками. Раз, ручки сюда поднял. И вместе. И вместе. И вместе. И вместе. Так, чтобы сильно вот до прямого угла. И отсюда сила у тебя пойдет. Видишь, вот оно. Локти, видишь, как близко у меня ходят? Это так же, как и защитное движение. Если быстро надо будет поднимать руку. Это не совсем, это не на бицуху. Это вот как раз угол, плечо ты прокачиваешь. Раз, раз, раз. Потом фиксируешь, например, вот здесь просто фиксируешь. И начинаешь спиной тянуть. Спиной тянешь. Спиной. Раз, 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 раз. Теперь начинаем. Вот такой хват. Поднимаешь наверх и начинаешь разворачиваться. Здесь можно встать даже в стоечку свою и попробовать потянуть. Но сначала надо будет вот сколько у тебя максимально выворачивается тело. Упражнение несложное, оно очень полезное. Потому что здесь вращается все тело. То есть все суставы, которые тебе нужны во вращении, они все прогреваются. Это подготовительное упражнение. Очень хорошее. Если можно так, Димка,
Можно и на прямых руках сгибания делать. Можно как вот руками делать, так и с телом. Видишь? Следующее упражнение. Вот смотри, я сейчас покажу тебе с ногой. Вот когда ты начинаешь заворачивать тело, вот, например, так, у тебя нога может подкручиваться. Раз, чуть-чуть только ее. Раз, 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 раз. Следующее упражнение делается, смотри, одна рука прижимается, вторая может отходить. Также ты делаешь вращение. Вот у тебя, видишь, переворот. Упражнение кажется простым. Кажется простым. Боксеры его делают в движении вместе с ногами, как бы подпружинивая. Очень оно замечательно идет. Раз, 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 раз. Любое движение может у тебя быть уже обоснованным. Видишь, вот он переворот. Причем хват можно даже и так делать. Видишь? Здесь богатство хватов просто супер. Первое, ты его просто сначала на месте делаешь. Вот, видишь, вот на месте. Сюда перекинул. Вес тела сюда перекинул. Можно его по центру делать, вот. Но боксерчики потом начинают вес переносить. Видишь, вот этот вот угол, где вот он стопорит, гриф. Все. То есть ты, если пойдешь в движение, то не дальше направления этой ноги. Видишь, вот оно. Перекинул сюда его. Только вот здесь не бей. Вот здесь помягче. Ты как бы лови его. Видишь, он мягко как идет. Эти упражнения, еще раз говорю, они кажутся только простыми. Придумали их где-то примерно в 50-х годах. Ну, по крайней мере, мне так тренер говорил. Видишь, все как у тебя разбалансировано. Неудобно, Димка, да? Да. Еще раз покажу. Первое, начинаешь вот на месте. Видишь, как можно захватывать? Руки напрягаешь, получается. Видишь, вот смотри. И реально воздух рвешь прям. И с ноги на ногу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Бывает так, что за счет только одного подъема, скручивания происходит удар. То есть вот, как правило, до плеча дотянулись, и уже здесь, в этот момент, тело начинает скручиваться на удар. Очень сильное движение. За счет вот этого одного только движения можно как бы вкрутить удар. Будет неприятно. Будет даже больно. Малейший вот этот толчок чувствуешь? Да. Вот смотри. Берем. Еще раз говорю, это упражнение для богатырей. Поднимаешь и вот эту часть начинаешь раскачивать. Очень полезное упражнение. Вот до сих пор. И начинаешь гнуть тело. Сразу предупреждаю, если спина здесь больная, как бы лучше очень осторожно это делать. Сильно не загибай. Чуть-чуть, сильно, чтобы тебя не ломало. Вот, достаточно. Этого достаточно. Хорош. Выталкивается он тоже всеми хватами, которые есть на грифе. И сложными, и простыми, и разнохватами. Теперь я объясню момент выталкивания. То есть ты можешь его выталкивать как от себя, так и в своей стоечке. Можешь выталкивать его без движения, выталкивающего ног, как на одних руках. Есть единственный момент. Когда выталкиваешь, вот здесь кисти загибаешь на удар. То есть выглядит вот так. Вот момент. Вот ты прыгаешь. Видишь, у тебя синхронное движение в локте и в колене одинаково идет. Раз, раз. Ты можешь выпрыгнуть чуть-чуть вперед, можешь выпрыгнуть чуть-чуть назад. Вот сейчас мы будем пробовать, когда ты как бы назад отпрыгиваешь. Назад, назад, вперед, вперед. Видишь, как все согласованно работает. То же самое, что ты на месте делаешь, только вперед, назад, вперед, назад. И есть еще один момент в разворотной части в сторону. Раз, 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 раз. То же самое с этого же положения, только ты корпус чуть-чуть вниз напрягаешь и выстреливаешь, вот как рука выпрямляется. Вот оно движение. Раз, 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 раз. Вот у тебя наклон, вот он идет. Вот он. Здесь не надо ничего заворачивать. Здесь не надо заворачивать. Здесь у тебя должна длина руки из локтя выйти, чтобы локтевой укрепить
Во. Теперь постепенно поднимай перед собой. Во, поднимай. И до самого верха. Для усложнения ты можешь как бы тоже прыгать. То есть вот ты начинаешь прыгать потихонечку. Можешь как от фронтальной стойки делать. Просто простое скручивание, без приседаний. Просто вот. Можешь заворачивать ноги, скручивать ноги. Раз, раз. Чтобы глубже развернуться, поверни ногу. И можно делать на приседе. Постепенно можно разворачиваться с ним. Видишь как? На разворот. Раз, два. Раз, два. Теперь специализированные упражнения. То есть помнишь, да, вот это вот упражнение мы делали? Теперь смотри, то же самое положение, только ты стоишь на одной оси и делаешь вот. Так же, как ты вот здесь сделал, только здесь ты делал посередине. Ну, можно как бы смещаться и сюда, на каждую из осей. Здесь на эту ногу, на эту, посередине. Здесь на одну ось завалился и пробуешь вот это сгибать и разгибать корпус. Также переходишь сюда. Видишь, на этой оси. И отсюда можно переходить на другую ось. Видишь, с одной ноги на вторую. С одной на вторую. На одной. И с одной на вторую. На второй. И раз, два. Раз, два. И раз, два. Также можно вот ручку держать перед собой, чтобы ты видел, как тебя выносит. Также здесь до ноги идет гриф, чтобы не ломаться. Если движение будет как-то ломаться, ну, силы в этом не будет. Есть еще тоже вот хорошее упражнение. Вот. Выглядит оно как бы легко, но на самом деле сделать его тоже будет непросто. Раскачиваешь. Здесь самое главное не заломать спину. Еще раз говорю, вот эти упражнения делаются на здоровом теле. Чтобы ручка как бы не мешала, ее сразу вот сюда ставить. И тоже это силовое упражнение. Вот чем хорош кривой гриф. Все вот эти упражнения на самом деле из детства глубокого. Раз, два. Раз, два. Сложность в чем? Чтобы удержать именно гриф. Чтобы его нигде никак не крутило, не ломало и так далее, и так далее. Ручку упираешь в упор. Вот положение, ну, здесь как бы самой линия направления задает движение. Бьешь как вот этой частью поворачиваешь, так и вниз. Очень хорошее упражнение, очень сложное оно. Также и аналогично делаешь на вторую сторону. Ну и последнее давайте упражнение покажу. Вот ты стоишь, вот как на движении у тебя идет. Одна рука пошла, смотри, пошел второй рукой, встал и пошел. Отжался, также и встал. И он никуда не денется. Всего лишь 10 килограмм, но столько силы он может дать, столько направлений можно сделать с ним. Мы только малую часть показали. На самом деле упражнений больше 30 с грифом. Упражнение с блином. Это тоже силовая гимнастика, делается после хорошей разминки. Первое, что надо понять, что блин, он сам по себе ограничивает человека, ну, стесняет некоторые движения, но тем не менее это очень хороший боксерский снаряд для мышечного скелета удара. Первое, что надо делать на свободном движении кисти, вот сколько ты можешь сделать. Раскидываешь теперь вниз, опусти его, вот вниз, пошел внизу, во. Теперь максимально вверх подними его, пошел вверху, раскидывай, вот туда-сюда, туда-сюда, перед собой выведи и перед собой пораскидывай.
Во, очень хорошо. Перед собой подними его. И попробуй его скрутить. Только тело не крути, только руки крути. Во. Как только руки у тебя устанут, теперь телом помогай. Тело сгибай в движении, включай тело. Скручивай его. Во. Во. Опусти блинчик. То же самое. Крути здесь. Во. И как только уже подустал, начинаешь скручивать за блином все тело. Во. Очень хорошее упражнение. Очень полезное. То же самое вверх подними. Крути руками. Во. И теперь за блином скручивайся, за блином. Во. Все тело, чтобы у тебя скручивалось. Во. Кажется просто, на самом деле это не просто. Следующее упражнение. Выкидываешь его на плечо. Одними руками. Во. На плечо его. На косую плеча. Раз. Раз. Давай только пока одну сторону. Во. Во. Теперь опусти. И на другое также. Не шевели телом. Только все делаешь руками. Во. Теперь смотри, Дим. Вот первая часть. Вот она. Вот она, первая часть. Видишь, все тело не шевелится. Вторая часть, когда ты уже начинаешь тело, ну, аналогично и здесь. Тело, видишь, уже помогает. То есть, как только руки уже устают, начинаешь подключать тело. О, и раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. То есть, понятное дело, что здесь можно делать и на бицепс, можно делать и на трицепс. Правильно? Причем вот локти должны на месте стоять. То есть, ты так делаешь, так делаешь, так делаешь, так делаешь. Все вот эти вот моменты. Вот смотри, сейчас начинаем поднимать сюда. И опускаем. Раскачиваем и поднимаем. Опускаем. И поднимаем. Опускаем. Можно также двумя руками. И поднимаем. Опускаем. Укрепляет очень хорошо руки. 10 килограмм это уже не шутки. Вот. Все скручивания полезны. Дальше очень хорошее упражнение. Делается на прогибе. Назад, вперед. Назад, вперед. Назад, вперед. Делается вот так, захватывается гриф по кругу. Бедра на месте стоят. Также влево-вправо. Все это можно делать также и в движении. Чтобы, ну, как бы понятно было. То есть приближается уже к шагу. Еще раз назад, вперед, влево, вправо. Круг в одну сторону, круг в другую сторону. Вот ты его держишь, и вот с этого положения надо присесть и встать. Давай. Коротковато. Во. Это тоже непростое упражнение. Теперь стоп, ноги выровняй, чтобы у тебя во. И в момент, когда ты вот его закидываешь, начинаешь приседать. У тебя вот должно получиться. Достаточно прямого угла вот здесь. Вот, глубоко не присаживайся. А то задница вырастет. Во. Во, хорошо. Пойдет. Теперь вот так зажимаешь. Вот так. И раскидываешь его максимально раскидываешь его. Во. Теперь просто круг сделай в одну и круг в другую. Не-не-не. Чисто во. Не-не-не-не, Дим. Все просто. В одну сторону крутану, в другую крутану. Тело у тебя поворачивается только на момент разворота. О, чуть-чуть тут, чуть-чуть. Укрепляет все тело это упражнение. Дальше следующее упражнение. Это базовое упражнение. Оно не только в боксе, оно практически во всех видах спорта. Вот оно. Круг. Здесь надо держать тело ровно. В одну, в другую сторону. Здесь локти самое главное к себе держать, чтобы у тебя чистая механика была.
И старайся до прямого. Во, чтобы бум-бум-бум. Тело не рушай. Чтобы у тебя не было разбалансировки. Здесь работает только вот. Здесь очень хорошо широчайшая прокачивается. Во. Старайся не раскачиваться. Поехал. Поехал. Во. Одно из самых приятных упражнений, на котором обычно боксерчики отдыхают в комплексе. Между ногами и максимально выпрямляетесь. Спокойно, без надрывов. Делается она легко. Очень полезное упражнение. Можно в сторону делать, между ног. В сторону, между ног. Следующее упражнение делается с переносом веса тела. Можно подкручивать бедром. Можно также и в движении его делать. Переваливаться. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Смотри, Дим, сейчас возьми его в замок, как булаву сзади. Во, так, чтобы тебе удобно было. И теперь тебе по центру надо присесть, давя на носки. То есть оно как бы и баланс, и равновесие, здесь все сейчас будет. Во, и вверх, смотри, Димка. Во, приседай. Во, на носочках, молодец. Видишь, оно неправильно, ты, еще раз говорю, добивайся вот этой чистоты. Потому что здесь надо давить на носки. Прямо на носок дави, дави на носок. Во, и вставай. Ровно. Чуть-чуть ниже. Во, и вверх смотри. Видишь, неправильно ты сесть не можешь. Все вот эти вот скрутки, они как, ну, вот позанимался, устал, хочешь отдохнуть, чтобы как бы динамично отдыхать, покрути. Все вот эти вращения, они тебе все равно пригодятся. Не только в боксе, они и в жизни помогают. Делается это от 3 до 6 месяцев. То есть набирается вся сила. То есть прорабатывается она тоже в комплексе, в сочетании разных упражнений. Повторять этот комплекс нужно от обратного. То есть, если первое упражнение ты делал это, в следующий раз ты это упражнение делаешь в конце. Например, выталкивающие, скручивающие упражнения, скручивающиеся упражнения. Их просто меняешь. Комплекс у тебя неизменный, но на тело он действует каждый раз по-разному, чтобы не было степени привыкания. Потому что ты привыкаешь к одному порядку, его надо менять на другой порядок, чтобы разнообразие было. Упражнения с боксерским блином, их около 60, если взять все упражнения. Вот. Понятное дело, что в данных условиях мы показываем те упражнения, которых нету ни в сети, их вообще редко кто использует, потому что практически не знает этой базы развития. Вот как раз советская школа, ввиду своего дефицита, вот была вот на такие выдумки гораздо. Был небольшой выбор снарядов, но вот это качество упражнений, разнообразных упражнений в разных местах, вот, оно, конечно, повышало уровень и силу боксеров. Из ничего что-то рождалось. Вот в данном случае, я помню, мы некоторые упражнения, из-за того, что блинов на всех не хватало, мы делали с кирпичами, с шлакоблоками. Сила, она в вашей непредсказуемости. Вот точно таким же образом, но очень умно подходите к железу, то есть к боксерским снарядам, грифу, блину, гантелям, штанге. Все это надо делать в разумных пределах. Отдельные тренировки на вот этих вот снарядах, это вся тренировка у него на блине. То есть блин, груша, блин, там скакалка, блин, спарринг, блин, там еще какое-то, ну, разнообразие должно быть. И через всю тренировку это проходит. То же самое и гриф боксерский. То есть делается он за тренировку там, до 5, до 7 подходов делается. То есть все в одном не надо делать. Вы просто, ну, быстро очень устанете. Надо поделал, отдохнул, поделал, отдохнул, поделал, отдохнул, поспал, поел, поделал. Ну все, до новых встреч.